Как выбрать и смонтировать дымоход для вашей печи красиво? Классным решением кажется, когда у печи есть задний выход, вы ставите печку и, допустим, труба через стену сразу выходит на улицу. Вы видите только печку, огонь в ней, никакого там страшного дымохода нету. Но, к сожалению, далеко не всегда это удобно, потому что, допустим, если труба выходит сразу на улицу, возникает такой эффект, что дымоход на старте начинает дымить в помещении из-за того, что внутри трубы нет тяги. Она появляется тогда, когда труба прогревается. И, соответственно, для того, чтобы этого эффекта не было, вам нужно выводить трубу сначала наверх, а уже потом выводить ее через стену. Тогда печка будет разжигаться нормально. А для того, чтобы узнать, как удобно смонтировать дымоход, переходите на наш канал.